Когда Анни объявила, что собирается замуж, я воспринял это известие двояко, хотя и в одно и то же мгновение. Потрясенно охнул и без передышки опять охнул, но уже так, словно давно этого ждал. Бывает, что разом удивляешься и не удивляешься. Вроде ты уверен, что такого быть не может, и тут же понимаешь неизбежность случившегося. То же самое произошло со мной, когда Картер произнес в потемках моего дома «Томас Ньюман утоп», ушел под воду. Моей первой мыслью было, конечно, утопился. Ведь совсем недавно в моей комнате он страстно распинался предо мной, рассказывая о том, что он задумал. И следом другая мысль. Это неправда, ведь совсем недавно в моей комнате он был сама страстность, сама жизнь. Я мнил, что не сразу понял суть сказанного Картером, но, конечно, понял. И сразу. Одного я не понимал. Как я могу разом знать и не знать? Быть потрясенным и невозмутимым, сраженным горем и чувствующим, как внутри что-то вмиг одеревенело. Нечто, сознающее разрушительную неуместность этой потери, но не горечь утраты. Это как двигаться одновременно по двум разбегающимся дорогам, как те ездаки из Брутона и Борна. Одни отнимают, другие приносят, но в одно и то же время. Я не ожидал, что благочинный явится по первому зову при его-то занятости. Я не особо нуждался в нем, если бы даже он доехал до нас только к середине поста, потоптался бы здесь с полчаса с рассеянным видом, просто по долгу службы, этого было бы вполне достаточно. Что он забыл в Оукаме? И добавит ли ему значительности чья-то смерть в нашей глухомане? Я был наслышан о том, как много он делает в должности благочинного и как ему недоплачивают, обходят вниманием и недооценивают его трудов. Слыхал я также о его отнюдь не напускной праведности. А смерть? Что же, еще одна бумажка на подпись в его жизни, заваленной подобными бумажками. Стоило ли ему беспокоиться? О случившемся я дал ему знать лишь за тем, чтобы потом не говорили, будто я держал эту смерть в тайне. Он мог бы пренебречь этим известием, если б захотел. «Еще одно утопление по неосторожности», — мог бы сказать он. «Чего вы от меня хотите, Риф, чтобы я подал в суд на реку?» Но если бы мы никого не оповестили, а слухи о смерти богатейшего человека в Оукаме просочились бы, и наверняка наше молчание выглядело бы тайным сговором с не самыми честными намерениями. Лучше нагнать скуку на благочинного этим известием, чем раззадорить его неполучением такового. Я послал за ним, поддавшись возбуждению и тревоге. С дуру, можно сказать. Либо это был проблеск дальновидности. Я был настолько не готов к появлению благочинного в Оукаме в тот же день, что, глядя на мужчину верхом на лошади, хлюпавшей по нашей главной улице, изрытой колеями и залитой водой, я терялся в догадках, кто бы это мог быть. Всадник и лошадь возникли из тумана в то самое время, когда низкое зимнее солнце прорывалось сквозь туман, подсвечивая его золотом и создавая впечатление, будто Оукам погружен под воду. Было около полудня, спустя всего 4 часа после того, как за благочинным послали. На хлюп-цок-хлюп, издаваемые копытами кобылы, я вышел из церкви. Под это влажное цоканье колокол прозвонил полдень, и всадник и его лошадь ступили в пронизанный солнцем туман. Тогда я и увидел, что на всаднике одеяние священника. И тут же туман сомкнулся, солнце пропало, и я побежал навстречу гостю. Я вдруг увидел брата по церкви, потому и бросился со всех ног к благочинному, маленькому невзрачному человеку в облачениях, наделявших его заемным величием. С
Ступня его была миниатюрной, совсем как у ребенка. Узкое нахмуренное лицо не давало воли улыбке. Капюшон, аккуратно завязанный под подбородком, вышитые золотом полоски на манжетах его подризника. Брат во плоти. От радости, что я более не один, мне стало жарко. На плечах и шее проступил пот. Наверное, такую же радость испытывает Джилл Отли, когда на его плуге возникает вторая пара рук, и Акр съеживается под их совместным напором. Я обнял ладонями его запястья, точнее, раструбы его перчаток. «Добро пожаловать!» Бросив поводья, он легко спрыгнул с лошади. «Джон Риф, за год слишком это наша первая встреча. Жаль, что при столь неблагоприятных обстоятельствах. Я редко встречаюсь с людьми при благоприятных обстоятельствах. Счастлив человек, ни разу не видевший своего шерифа и так и не запомнивший, как зовут его благочинного. Метко сказано. Метко, да не совсем так. Обычно говорят, как зовут его епископа. Но поскольку нашего упрятали в тюрьму, я не видел вреда в том, чтобы слегка переиначить старинную поговорку. Благочинный улыбнулся и, как ему и подобало, воззрился на нашу церковь, хотя это было лишь серое строение среди нестройной серости. Благочинный огляделся с некоторым смущением. «Не ожидал, что вы приедете так скоро», — сказал я. «Я весьма кстати случился в Брутоне, где мне и передали ваш вызов». «Скорее не вызов, просьбу. И, честно сказать, я давно собирался наведаться к вам». На что я, удивившись, ответил: «Но по какому поводу?» Вероятно, я выдал свое удивление, потому что он, не снимая перчаток, коснулся моей руки, словно клал подснежники на могилу. «Нам нужно кое-что обсудить, Джон. Но пока мы не станем морочить себе голову. Покажите-ка мне вашу церковь изнутри». Когда вам предлагают пока не морочить себе голову, вы тут же начинаете морочиться. Впрочем, его обходительность успокоила меня, как и обращение ко мне по имени, словно к старому знакомому. Благочинный повел свою кобылу через церковный двор и привязал ее к рябине, намотав вожжу вокруг ствола. Под зимней попоной было видно, насколько тоща кобыла, и не только непородиста, но и великовозрастна, с раздувшимся брюхом и мордой, опущенной долу. Я погладил ее по щеке. Ее тусклые глаза смотрели пристально. Явись благочинный, горцуя на быстроногом жеребчике с огоньком в глазах, с блестящими точеными боками и крупом, я бы, наверное, насторожился. Но эта дряхлая, потерпевшая от жизни кобылица расположила меня и к себе, и к своему ездаку. В церковном притворе текло нещадно. Капли падали с крыши рваной струйкой. Трап-трап, трап-пап-пап. Юркие, как клейменный бродяга, по выражению Танли. Благочинный обошел лужицу кругом, разглядывая крышу. Я распахнул внутреннюю дверь. «Прошу, полюбуйтесь на нашу церковь, не стану вам мешать». Его оторопь была оправданной. На что тут было любоваться? В нашем округе он повидал не одну и не две церкви, и не раз бывал в соборе Уэлса, о котором говорили, что по божьему ранжиру этот собор занимает место где-то между достославным и славолюбивым, и любая церковь рядом с ним выглядит бедолагой. Благочинный направился к росписи на противоположной стене. Он пригляделся, что было необходимо. Эта роспись не сразу берет тебя в плен. Яркостью красок она никогда не могла похвастаться, и в церкви было, как обычно, темновато, примерно как в яме, наполненной водой, при том, что Джанет Грант зажгла все свечи до единой. «Святой Христофор», — сказал я, — «переносит маленького Иисуса через поток». Мог бы и не добавлять, поскольку святой Христофор ничем иным никогда и не занимался. «Поверю вам на слово.
Сам я мало что могу разглядеть. Благочинный недоуменно хмурился, словно отродясь не видывал столь блеклых красок. «Синеву зимородка человеку не изобразить», — сказал я, защищаясь от невысказанного порицания. А по части зелени майские листья преуспели куда больше нас. Это их сияющая невероятная зелень. Или багрянец красотки-стрекозы, и желтизна королька. Все это обитает в воздухе и берет пример с небес, где рождаются радуги. Заметив, что благочинный закрыл глаза на миг или два, я подумал, не померещились ли и ему радуги и корольки. Возможно, мы сумеем подружиться, благочинный и я. Пусть даже раньше мы были настроены враждебно друг к другу. Его лицо, которое я прежде находил угрюмым, не было ли на самом деле мужественным, бравым, хотя и не без кислинки. И потом он кивнул, слушая меня. Дружеский жест, разве нет? И неважно, что по его лицу ничего нельзя было прочесть, пока он смотрел на гигантского святого Христофора, согбенного, выцветшего, и Иисуса, лежащего у него на руках, как в люльке. Благочинный прищурился, поковырял ногтем краску на коже маленького Иисуса, затем произнес нараспев: «Как оденутся в желтые буковые листья, щеголем останется токмо удавиться». Закончили мы в унисон. И улыбнулись. Я лет 20 слишком не вспоминал этот стишок. «Тот, что утонул?» — внезапно спросил благочинный. «Как его звали?» «Томас Ньюман». «Богатый человек?» «По уилкомским меркам. Он выкупил у Оливера Тауншенда добрые 2/3 земли». «Он причастился перед смертью?» Я опустил голову. «Нет». «И много грехов он унес с собой?» Он был достойным человеком, справедливым. Врагов у него не было. Но кто не без... Ни единого врага? И даже Оливер Тауншенд жил с Ньюманом в мире? Если бы у меня отняли почти все мое достояние, имейся у меня таковое, я бы досадовал. Если бы вы отдали свою землю за деньги, что спасли вас от разорения, позволив и впредь сладко есть и пить, может, досада и улетучилась бы. Они были друзьями, Ньюман и Тауншенд? Они понимали друг друга. Благочинный отступил на шаг от стены, поджал губы и протянул руку к росписи. Мог он увидеть святого Христофора перед смертью? Ньюман? Я тоже впился глазами в роспись, словно в ожидании, а вдруг она оживет, либо высветит какую-нибудь подробность, намек для последующего толкования. Ему нужно было увидеть эту роспись в течение дня перед смертью. В иное время ее чары не подействовали бы, скажем, в промежутке от восхода до восхода, то есть начиная с утра пятницы. Не знаю. Он приходил в церковь вечером, накануне своей гибели. У него здесь свой предел, где он обычно молится. Приходит с молитвенником и поет псалмы во славу Божию. Но посмотрел ли он на роспись, я не знаю. Как долго требуется на нее смотреть, чтобы заручиться чудесным избавлением? Глаза должны наполниться. Больше в наставлении ничего не сказано. Наполниться чем? Благочинный коротко дернул головой. Так учитель отмахивается от расспросов назойливого школяра. Он подошел к алтарю и посмотрел вверх на ведьмин орешек, дерен и зимнюю усладу, на их желтые и алые цветы, затейливые, с глянцевыми лепестками, чьи ароматы накатывали волнами одна за другой, бросая вызов унылой зимней серости. «Свадьба?» — спросил благочинный. «Моей сестры вчера». «Мои поздравления», — пробормотал он на ходу, направляясь к алтарю Ньюмана, где на 2 гвоздях висело красочное полотно — Пиета. «Откуда это у вас?» Большим и указательным пальцами он выпрямил обожженный уголок холста. «Из Рима.
В прошлом году Ньюман совершил паломничество в Рим. Вернулся в декабре спустя 3 месяца. Привез вот это. А также кое-какие чудные воззрения, но о них я благочинному говорить не стал. «Цветасто», — сказал он, — «не по-английски». И это был не комплимент определенно. Своего мнения об итальянцах, французах, испанцах наш благочинный не скрывал. Развратники, отщепенцы, балаганщики, что рядятся в маске, и кукольники. Мастера по части обманок и всякого вздора. И мне вспомнился рассказ Ньюмана о том, как итальянцы научились изготавливать синие краски стрекозам на зависть. Красные, кровавее крови, пурпур под стать наперстянке. Благочинный долго смотрел на картину. Губы его шевелились едва заметно, будто он мысленно пытался поговорить с этой женщиной и убиенным мужчиной на ее коленях, а не просто с Марией или Иисусом, каких мы обычно видим на оплакиваниях. Здесь была плоть, голая кожа с приглушенным блеском настоящей кожи, лица, как у обычных людей, у твоих соседей, глаза, знающие, много повидавшие, маленькая костистая ладонь Марии, поддерживающая тело Христа. «Деву превращают в шлюху», — тихо обронил благочинный.